Твою же. Что за черт? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто открыл решетку? Нет. Ты что там шумишь? Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить Живо мимо. открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места.